Привет, друзья! С вами Павел и канал Astrotek. И сегодня мы разбираем устройство, которое часто остается в тени, но напрямую влияет на качество ваших астрофотографий. Это внеосевой гид от компании SVBONY SV238, любезно предоставленный компанией SVBONY для обзоров и тестов. Что такое гид вообще и для чего, собственно, он нужен? Давайте кратко это разберем. Гид– это такая оптическая система с камерой, которая направлена в ту же область неба, куда и направлен телескоп. А, Гид захватывает одну или несколько звезд в своем поле зрения и корректирует движение монтировки телескопа для того, чтобы компенсировать какие-то неточности механики монтировки, либо влияние атмосферных искажений. Гиды бывают двух видов. Это осевые гиды и внеосевые гиды. Осевой гид– это такой небольшой рефрактор, обычно от 150 миллиметров фокусом до 250. И там имеется камера. Он находится сверху телескопа и направлен туда же. Внеосевой гид находится в основном тракте телескопа и ставится перед фильтром или матрицей. И через призму отклоняет часть светового потока под 90 градусов и направляет его на камеру гида. То есть он берет часть потока из основного потока, то есть от зеркала, либо от линзы, если у нас рефрактор телескоп, и перенаправляет его на камеру гида. Если вы снимаете на ньютоны короткофокусный рефрактор или системы с комокорректором, то вы наверняка сталкивались с классической такой проблемой. Проблема следующая. Дополнительный телескоп гида добавляет некую паразитную нагрузку, потому что он весит, и он своим весом может влиять на жесткость трубы, погибать и так далее. Также, так как гид это рефрактор, он не идеален, он создает дифракционные лучи, ореолы вокруг звезд, такие блики, и требует, как правило, идеальной соосности с телескопом, которая со временем уплывает. Внесевой гид решает эти задачи проще и иначе. Так как он забирает часть светового потока с главного оптического тракта, с зеркала или с линзы, не меняя геометрию системы и не добавляя лишних световых элементов каких-либо или не световых элементов в световой путь помимо призмы, он по сути ничего не искажает. То есть какое изображение дает зеркало или линза вашего апохромата, такое и получает камера гида. Сегодня мы не будем сразу бежать к телескопу. Сначала спокойно распакуем устройство и посмотрим, из чего оно сделано, как устроено внутри. Посмотрим механику этого устройства, оценим качество изготовления. А уже в следующем выпуске, в продолжении этого обзора, мы установим его на мой рабочий телескоп. Это Newton 150-750 с комокорректором. И уже дальше, в дальнейшем проведем полноценные полевые тесты, испытания, замеры с приводом графиков, скриншотов, погрешностей, ошибки и так далее. Итак, друзья,
мы приступаем непосредственно к распаковке внесевого гида. Вот такая вот коробка. SV Boni 238. Простая коробка, без каких-то прикрас. Вот здесь видно, что произведено в Гонконге, в Китае. Открываем коробку. Упаковано неплохо. Мы видим, что есть инструкция по использованию, что нечастое явление для бюджетного сегмента. Обычно это удел не дешевых вещей. Тут инструкция на разных языках, в том числе и на русском. Убираем в бок. Здесь находится приятный ложемент для хранения этого внеосевого гида. Так, что у нас внутри? Вот, собственно, сам внеосевой гид. Вот так вот он выглядит. Мне буду показывать одной рукой. Мне с двух рук неудобно, потому что одной я держу камеру. Я потом придумаю, как сделать это. Закрепить камеру, чтобы можно было записывать и использовать обе руки. Собственно, что мы имеем? Внесевой гид состоит из основного кольца, которое крепится между объективом, ну, откуда идет световой поток, и камерой. И вот та самая призмочка находится, да, видите, еще пленка с нее не убрана. Это призмочка, которая отклоняет свет с правой стороны, если он идет, отклоняет его вот сюда. Если мы уберем заглушку, то мы увидим, что там есть щель, и призмочка отзеркаливает поток, который идет в камеру. Вот туда ставится камера. Здесь есть либо резьба для камер, как, допустим, для камер ЗВО, либо два отверстия под углом 120 градусов под винты. Винты есть в наборе и зажимное кольцо. Это отверстие диаметром 1,25 дюйма, которое зажимает камеру, обжимает ее, жестко фиксируя. И тем самым мы будем иметь надежное такое крепление без всяких люфтов. Что порадовало? Порадовало следующее. Здесь есть геликоидный фокусер. Друзья, это очень удобная штука. Как это работает? Видите, я кручу, и блок крепления камеры поднимается плавно. Все очень легко, без люфтов. Небольшая такая, ну, чуть туговато, что хорошо. Но плавно, легких люфтов нет, вправо-влево крутится. И насколько я понимаю, вот здесь есть отверстие, винт в наборе есть, можно выставить фокус как нужно и уже в этом месте зафиксировать, и тогда фокус не будет никуда съезжать. Это очень удобно. По поводу пленки. Я читал про случаи, когда люди забывают снимать с призмочки эту пленочку. Видите, пленочку прекрасно видно. А потом говорят, что-то плохо не фокусируются, звезды размазаны, как-то распушены. Все дело в пленке. Снимите пленку, не забудьте, и тогда призмочка будет хорошо отклонять свет. Что мы еще здесь видим? Вот здесь есть кольцо. То есть вот это у нас, сразу еще раз определимся, это часть, которая идет к зеркалу. То есть это, в общем, слева от меня идет световой поток в эту сторону. Здесь есть кольцо. Это переходное кольцо на разные диаметры. Оно выкручивается, то есть у него есть наружная резьба у этого кольца и, соответственно, внутри тоже резьба. Насколько я понимаю, это М54. Сюда накручивается комокорректор. В данном случае, если мы говорим о Ньютоне, у него резьба М54 и все. Если у вас какая-то резьба М42,
то вот как раз такое кольцо М48, вернее, М48, то как раз такое кольцо для резьбы М48. Бывает решение по корректорам с М48 резьбой. Вот. Дальше. Есть в наборе еще колечко на М42. Она включится вот сюда. И у нас может получаться М42. Что еще? Вот эта часть задняя, она прикручивается либо к колесу фильтров. Здесь есть отверстия под нужные места, под разные колеса фильтров. Либо оно прикручивается к... У Свободы есть такая штука, называется держатель фильтров. Либо она прикручивается к держателю фильтров, у него такая же толщина, как у колеса фильтров, прикручивается и встает, то есть намертво. Поэтому конструкция, в общем, жесткая. Из плюсов отмечаю для себя, это регулируемый вынос призмы. Что это такое? Смотрите, друзья, здесь есть зажимной винт. Я могу его ослабить. И эта призмочка, вот видите, она выдвинута сейчас на максимальное расстояние, либо она задвигается. Это очень удобная вещь и фиксируется. Удобная вещь почему? Потому что призма большая, и она позволяет, размер призмы 8 на 14 миллиметров, она позволяет работать с большими, даже полноформатными матрицами. Но чем сильнее выдвинута призма вглубь, вот сюда вот потока, тем она больше создает экранирование. И на винитировании на кадре видно такое винитирование в виде прямоугольника внизу. Соответственно, чем сильнее призма будет ближе к краю, тем меньше это заметно. Это раз. Во-вторых, на небольших матрицах и, допустим, таких матрицах, как у меня, а это 585 матрица, там, в принципе, призма не будет мешать потоку, потому что, она не будет его просто экранировать на такую матрицу, и можно вынести ее сильнее вглубь. Это будет удобнее для сбора света. Что еще? Что у нас еще есть в наборе? Давайте посмотрим, друзья. У нас есть еще одно кольцо вот такого вот вида. С этим кольцом мы будем разбираться, когда мы будем собирать все это воедино на следующем видео. И есть такой пакетик, в котором есть ключик, винты различные под шестигранник, для ручного крепления зажима камеры и так далее. Это тоже будет в следующем видео. Все рассмотрено, показано и рассказано, как это будет работать. В общем-то, на сегодня у нас, наверное, все. И увидимся на следующем видео. Будут вопросы, замечания, пишите. Я вам с удовольствием расскажу больше, если вы зададите мне какие-то вопросы. Вот видно, как призмочка отзеркаливает. Так это работает. Итак, друзья, я показал вам, как выглядит этот внеосевой гид. Как я уже и говорил, в следующем видео я установлю этот внеосевой гид к блоку камер, подключу камеру гида, присоединю это все к телескопу, и как только будет подходящие погодные условия, небо, я сделаю полноценные тесты, проверю захват звезд, стабильность гидирования в длинных сессиях, сравню результат с классическим массивным гидом, с тем, что у меня был раньше, и покажу, как меняется качество кадров. Я думаю, это все будет наглядно, интересно, и с удовольствием это посмотрите. Кто еще, может быть, не решился к покупке такого устройства, вам будет это понятно. А вообще, если вам интересна тема внесевого гидирования, точной настройки астрооборудования и честных тестов без рекламной шелухи, подписывайтесь, друзья, на канал Астротек. Здесь только честные обзоры. Ставьте колокольчик, ставьте лайки, если вам понравилось.
А пока я готовлю оборудование к ночным сессиям. С вами был Павел и канал Астротек. Чистого вам неба, друзья!